небольшом городке, где каждый знал друг друга, жили. Николай и Анна Николай работал участковым милиционером уже 25 лет, и за это время он научился видеть людей насквозь, но не судить их строго. А понимать, Анна была учительницей в местной школе, и каждый день она встречала детей с той же теплотой, что и 30 лет назад, когда только начинала работать. В тот весенний день, когда воздух пах черемухой, и молодой листвой Николай патрулировал центральную площадь города, как обычно здороваясь с торговцами и прохожими. Вдруг он услышал крик и увидел, как молодая женщина упала рядом с тележкой торговца сладостями. Прохожие остановились, но никто не решался подойти ближе, боясь, что это какая-то провокация или розыгрыш. Николай без колебаний подошел к женщине и увидел, что она плачет, держась за живот. «Что случилось?» — спросил он тихо, присев рядом. «Ребенок скоро родится», — прошептала она, — «а я одна, совсем одна». Николай понял, что роды начинаются. Прямо здесь, на площади, среди любопытных взглядов. Он снял свой мундир и накрыл женщину, защищая ее от посторонних глаз. «Кто-нибудь вызовите». «Скорую», — громко сказал он толпе, но при этом его голос оставался спокойным. Анна как раз возвращалась из школы и увидела собравшуюся толпу она. Сразу поняла, что происходит что-то серьезное, и протолкалась вперед. Увидев Николая, склонившегося над молодой женщиной, она сразу же подошла. «Я помогу мне», — сказала она просто, и Николай кивнул, зная, что Анна всегда знает, что делать. Анна села рядом с женщиной и взяла ее за руку. «Как тебя зовут, дорогая?» — спросила она мягко. «Мария», — ответила та между всхлипами. «Мария Ивановна». «Хорошо, Мария Ивановна, все будет хорошо», — успокоила ее Анна. «Мы с тобой справимся», — Николай тем временем попросил людей разойти пошире, дать женщине воздуха. Некоторые ушли, но многие остались, предлагая помощь. Старая торговка принесла чистое полотенце, молодой отец семейства. Предложил свою машину, чтобы отвезти в больницу. Но Мария уже не могла двигаться, схватки усиливались. Анна гладила ее по волосам и тихо разговаривала с ней, делясь воспоминаниями о том, как сама рожала своих детей много лет назад. «Знаешь, Мария, когда я рожала первого ребенка, мне тоже было очень страшно», — рассказывала Анна, «но потом я поняла, что в этом есть такая сила, такая радость, что страх отступает». Николай следил за ситуацией, и когда понял, что скорая не успеет, он принял решение. «Анна, нужно принимать роды здесь», — сказал он тихо. Анна кивнула, она помогала при родах в деревне у своей сестры и знала, что делать. Вокруг них образовался живой щит из людей, которые развернулись спинами, создавая интимность в этот священный момент. Торговец сладостями принес воды. Бабушка с соседней скамейки дала свой теплый платок, и в этой атмосфере общей заботы и участия на свет появился маленький мальчик Ева. Первый крик эхом разнесся по площади, и люди невольно улыбнулись. Анна завернула младенца в платок и положила на грудь матери. «Он прекрасный», — прошептала она, и Мария заплакала. Но теперь это были слезы. Счастье. Николай снял свою рубашку и укрыл мать с ребенком. В этот момент подъехала скорая помощь. Врачи быстро оценили ситуацию и похвалили Анну за правильные действия. Когда Марию с малышом увозили в больницу, она крепко пожала руки своим спасителям. «Спасибо вам», — сказала она. «Спасибо за то, что не оставили. Меня одну люди на площади долго еще стояли и обсуждали произошедшее. Каждый чувствовал, что стал свидетелем чего-то важного, чего-то, что объединило их всех». Николай и Анна молча убирали импровизированное место родов. «Знаешь», — сказал наконец Николай, — «за все годы работы я видел много разного, но сегодня я понял, что люди в основе своей добрые». «Да», — согласилась Анна. «Просто иногда им нужно показать, что можно не бояться проявлять эту доброту». Они шли домой в тишине, каждый думал о своем. Николай думал о том, как важно быть рядом, когда кому-то нужна помощь. Анна размышляла о том, что материнство — это чудо, которое объединяет всех женщин, независимо от возраста и обстоятельств. На следующий день к Николаю на работу пришла Мария. Она принесла фотографию малыша и букет цветов. «Я назвала его Николаем», — сказала она, в честь человека, который не прошел мимо. Николай смутился и сказал, что он просто выполнял свой долг. «Нет»,
— возразила Мария. «Вы проявили человечность, а это дороже любого долга». К Анне в школу тоже пришли благодарности. Дети узнали о том, что их учительница помогла появиться на свет новому человеку. Они смотрели на нее с новым уважением, понимая, что их Анна Петровна не только учит математике, но и умеет делать настоящие взрослые важные дела. Прошло несколько месяцев. Мария часто приходила на площадь с коляской. Маленький Николай подрастал и улыбался всем прохожим. Торговец сладостями всегда угощал Марию чаем и расспрашивал о малыше-люде, которые были свидетелями того дня. Здоровались с ней, как со старой знакомой. Площадь стала для них особенным местом, где произошло маленькое чудо. Николай участковый и Анна-учительница продолжали свою обычную жизнь. Но теперь между ними была особая связь. Связь людей, которые вместе прошли через что-то важное. Иногда они встречались на той же площади и молча кивали друг другу. В их кивке было понимание, что доброта — это не слабость, а сила, что помочь ближнему — это не подвиг, а естественная человеческая потребность. И что любовь к людям проявляется не в громких словах, а в готовности протянуть руку помощи в нужный момент. Городок жил своей размеренной жизнью. Но история о том, как на центральной площади родился ребенок, стала легендой. Ей рассказывали детям и внукам как пример того, что чудеса случаются там, где есть добрые сердца. А Мария, когда маленький, Николай подрос, часто приводила его на ту площадь. «Видишь, сынок», — говорила она, — «здесь ты появился на свет. И здесь тебя встретили добрые люди, которые стали твоими крестными родителями». Маленький Николай серьезно кивал, не понимая еще всех слов, но чувствуя важность этого места, и, может быть, когда он вырастет, он тоже научится не проходить мимо, когда кому-то нужна помощь, потому что доброта передается из поколения в поколение, как эстафета света в темном мире. И каждый человек может стать тем, кто зажжет эту искру в чьем-то сердце, просто протянув руку в нужный момент, просто не пройдя мимо, просто оставшись человеком.